Это мы завязаны все на огне, на тепле, да? А вот о холоде, как говорится, мы не очень. Когда надо кто-то там какую-то технологию создать, или когда дети мороженое хотят поесть, или там кондиционер включить, и очень много электроэнергии потребляется. И в результате, конечно, есть публикации, в которых говорится, что нету философии холода, нету культуры холода. Но она есть в России. Есть в России. Просто мы должны глубоко заглянуть и ее поднять. И сейчас Россия именно будет лидером в этих знаниях, в этих технологиях. Потому и недра у нас больше в арктической территории, за которой сейчас идет, как бы, можно сказать, центр тяжести смещается, бизнеса уже начинает в Арктику. И присутствие в Арктике, да, обязательно с природоподобными технологиями. Надо вот этот проект развивать дальше и как бы системно, объединяя все усилия и медиков, биологов, экологов. Спасибо. Спасибо. Главный человек. У нас, как всегда, он выпал. Вообще про человека тут ничего не сказано. А для чего мы это все делаем? Из того, что могли сделать, мы уже отвели. За счет грамотного использования холода, за счет того, что мы снизим потери от аварий, потери от пожаров, от эпидемий и так далее. Ну и чтобы знать, куда вкладывать деньги, но... Я вам почему, что и безопасность – это тоже ресурс. Холод – это природный ресурс, а безопасность – это рукотворный ресурс. Мы должны уметь ими пользоваться и восполнять. А пока вот тот... Скважина. Не обязательно.